Стихотворение называется «Где шире колокольный звон». Мне дорога российская глубинка, ее печаль и нежность, чистота, где многое течет, как по старинке, и все впервые, как с чистого листа. И тем она, признаться, хороша, природа изначальна и ручьями в ней мудрость вековая и душа, и нам без них тоска. Судите сами, провинциальная наивность свята и вместе с тем талантами щедра, но лишена столичного разврата, как кладезь жизни, света и добра. Источник чистой крови для страны, мы перед ней в долгу безмерном, и сверху взгляд на то со стороны ошибочен, и ракурсом неверный. Россия зиждется, питаясь от таких. В столицах бум и балаганно тесно, но есть еще душа, и бьется сердце, порой в стонах, перейдя на крик, и по клочкам шагреневою кожей скрепляется достатком в их дому. Стал тяжек непосильной ношей, достойной лучшей доли, потому как важно осознанием на роду, что нету городов больших и малых. Все это жизни пристани, причала нам во спасенье не попасть в беду. Велик столиц священный пантеон, чем наперед сиять предполагалось, но шире льется колокольный звон, где Русь из колыбели подымалась.